Сейчас ударит! Вставайте! Я прикрою тебя! Держи! Назначенный час пробил. Благословляю тебя, сын. Пора. Ваше Величество, спасибо. Пусть боги будут милостивы. Да. Принцы всегда такие принцы. Не совсем по регламенту. Тебе же речь не нужно было произносить. Принц Ноктис! Чего? Я столько хотел бы сказать тебе. Ты возлагаешь тяжкое бремя на тех, кто рядом. Да ладно, уж кто бы говорил. Я не прошу вас направлять моего сына. Просто будьте с ним рядом. Конечно, будем. Да, Ваше Величество. Мы за принца готовы жизнь отдать. Да, именно так. Друзья, Тамкор уже запустил мотор. Драутас, следи за ним. И вот еще что. Общаясь с невестой, не забывай о манерах. И вы, Ваше Величество... Общаясь с нашими дорогими гостями из Нифельхейма. Об этом не волнуйся. Ты тоже, отец. Сынок, обратной дороги уже не будет. Думаешь, не поеду? Я лишь хочу знать, готов ли ты покинуть дом. Не знаю, как ты, но я готов, как никогда. Береги себя, сын. Помни, где бы ты ни оказался, ты наследник королей Люциса. Выше голову, сын мой. Автостопом не доберемся. Я думал, за городом люди добрее. На доброте незнакомцев далеко не уедешь. Придется ее теперь всю дорогу толкать. Я уже сам себя толкнул почти что насмерть. Вставай. Вперед. Машина сама себя толкать не будет. Я думал, машина повезет нас, а не наоборот. Было бы неплохо. На старт. Внимание. Серьезно? Толкай! Быть не может! А ты что думал? В сказку попал, принц Ноктис? Сами виноваты. Да ладно, мелочи жизни! Надеюсь, это не дурной знак. Гладио, одна просьба. Что? Толкай машину сам. Один, что ли? Да ты не заметишь, если мы перестанем. Знаешь что, Промто? Даже не думай. Лучше побереги дыхание. Игнис, меняемся. Да мы же только что менялись.
Нок, сейчас моя очередь! Ага, его. У меня руки отваливаются! А хочешь, я тебе их оторву? Эй, крутыш, полегче! Дозвонился? Там занято. Так, подождите, это меня глючит или как? Он же был совсем рядом! Уверяю тебя, с картой все в порядке. А по карте молот прямо здесь. Ага, буквально в двух шагах. Это так на карте мира кажется. Этот мир такой большой. И полный чудес. Моим ногам от этого не легче. Вы вообще ее толкаете? Изо всех сил. Всем, чем можем. Еще немного. Just as long as you stay.